Багато років віддаляє нас від тих трандневих днів. Виконали останні залпи найстрашнішої в історії людства війни. Пам'ять про велику вітчизняну війну, її сувора правда залишається з нами, як найбільший за силу духу, приклад мужності патріотизму, тяжкої радної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче життя. Історія та пам'ять це вічне, це те, що ніколи за жодних умов не можна відібрати у народу. Та знайшлися ті, хто посягнувся на найдорожче, найцінніше, святе найсвятих, нашу історію та пам'ять, екстремістсько налашовані сили, такі як Всеукраїнське об'єднання свобода сьогодні намагаються переписати історію. Відродити фашизм своїми діями вони заплямують багатовікову традицію української гостинності, не здійснивши в своєму житті жодної доброї та корисної праці для своєї держави, вони оголосили ворогами-націями країни, в тому числі тих сірочових ветеранів, які захистили рідну землю і весь світ від смертельної загрози. Тих воїнів, які загинули та не повернулися з поля битви, які ціною власного життя наближали весну 49-го велику перемогу над фашизмом, всіх тих, хто, виховувавшись у інших цінностях, хто поглинав з молодом матері почуття справжнього патріотизму, зважаючи на масові звернення громадських, ветеранських, молодіжних та релігійних організацій. Враховуючи значне посилення активності неофашистських націоналістичних організацій у небезпеку, яку представляють вони для єдності країни, для безпеки громадян для європейського майбутнього України, президія політради партії регіонів прийняла рішення про проведення. Всеукраїнської української вахти пам'яті пишаємось великою перемогою 14 по 18 травня 2013 року в обласних центрах, містах та містечках України партія регіонів. Організував масові публічні заходи, спрямовані проти фашизму, Антифашистські заходи демонструють рішучі проти суспільства, проти відродження фашизму в Україні, популяризації нацистських ідеологій, спроб фальсифікації історії великої вітчизняної війни, політичного екстризму, спроб опозиційних політичних сил. Дестабілізувати ситуацію в суспільстві. На нашу імпровізовану сцену запрошуються ініціатори антифашистської вахти пам'яті. Пишаємось великою перемогою. Голова Київської обласної організації партії регіонів присяжню Анатолій Йосипович. Голова Київської обласної ветеранської організації Томашов Микола Сергійович. Заступник голови Київської обласної організації Барки регіонів Каштин Олександр Сталяонович. Голова Київської обласної організації ветеранів Афганіставу Коваль Іван Іванович. Голова Ради ветеранів міста Українки Мітер Матвій Костянтинович Заступник голови Київської обласної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України Дердай Іван Іванович, голова обласної студентської ради Олег Водяний, голова міста Українки Павло Козирів, єпископ Васильківський, Вікарів Київської митрополії. Української православної церкви Миколаїв до слова запрошуються голова Київської обласної організації ветеранів Томашов Микола Сергійович та голова Української міської організації ветеранів Мільдир Матвій Костянтинович. Уважаєма гості, уважаемые вітерани і отечественной войны, молодежь, сегодня к вам обращаются ветераны великой отечественной войны, те, кто прошли 1418 дней и ночей на фронтах, люди, которые освободили города, села, а после этого работники тыла их восстанавливали, я бы хотел вам напомнить и всем тем, что сегодня здесь сидят ветераны, которые освобождали блокада Ленинграда, Москвы, Сталинграда, Курское сражение, Шевченско-Корское сражение. И, наконец, завершили мы Берлин. Сегодня ветераны Великой Отечественной войны злобно смотрят на прессу, где переписывается история великой отечественной войны с 18, 17 лет и до 25, до 40 лет уходили, воевали, защищали Родину. Здесь сегодня сидят ветераны, которые освободили Украину, которые освободили Европу от той коричневой чумы. Сегодня наша славная молодежь должна помнить ветеранов и честовать. Сегодня нас остается все меньше и меньше. Да я обращаюсь к вам, дорогие молодые, пока мы живы, пока мы дышим, мы вам расскажем всю правду, правду не по газетам, а правду от чистого сердца. Я хочу обратиться к молодежи, берегите мир. Берегите ветеранов! Будьте бдительные, дорогие товарищи! Будьте еще раз бдительные! Храните мир! Спасибо за внимание! Дорогие друзья! В Киевскую областную организацию ветеранов за последнее время пришло очень много возмущенных писем от ветеранов Великой Отечественной войны, от ветеранов труда. От тех, кто восстанавливал нашу страну после полнейшего развала, который устроила нам фашистская Германия. Письма с возмущением о том, что некоторые молодые люди пытаются изменить историю, поменять историю, рассказать об истории не такой, которая была на самом деле, и вернуть или восстановить фашизм в Украине. Мы участники боевых действий и участники Великой Отечественной войны, ветераны труда, возмущены тем, что 2 апреля этого года большинство депутатов из так называемых оппозиционеров проголосовали против включения в порядок дня сессии законопроекты про 70-летие победы над фашизмом. О великовечине памяти победы в Великой Отечественной войне и усилении уголовной ответственности за любые формы пропаганды фашизма. Особенно люто против выступили депутаты Объединения Свобода. Это нас не удивляет, так как они являются наследниками фашистских оккупантов и их Бендеровских подручных. Удивляет другое, а именно то, что рядом с откровенными неофашистами оказались те политические силы, которые по их утверждениям исповедуют европейский выбор. А Европа, как известно, не воспринимает фашизм в любом его проявлении, о чем и предостерегают наших оппозиционеров соответствующей резолюции Совета Европы. Вся деятельность так называемых оппозиционеров есть ярким проявлением угрозы Установление фашистского режима в Украине. И в этом направлении они вместе своей оппозиции, в кавычках, уже немало сделали. Напоминаем, в западных районах Украины уже действует их профашистская диктатура. Теперь они пытаются захватить, в том числе и силов, силой своих штурмовых отрядов, власть в Киеве и других городах Украины. Что стоит? Один лозунг – «Очистим Киев!» От кого очистить, хотят Киев эти неофашисты? Они распространяют фашистскую идеологию, героизируют бандеровских вождей, сеют русофобию и ксенофобию. Они разрушают памятники трудовой и боевой славы советской эпохи и не только позорят историю жизни целого поколения – но и физически, как это было не раз и во Львове, в Киеве, и даже в Верховной Раде расправляются со своими идейными противниками, в первую очередь с советскими ветеранами, со всеми несогласными с ними. Каждое заявление неонационалистов в прессе, которое отрицает подвиг советских воинов, каждый митинг оппозиции, на котором оккупантов провозглашают национальными героями, это небывалое унижение Великой Победы 1945 года. И это каждый фронтовик, каждый нормальный человек воспринимает как личное оскорбление. Не позволим, чтобы неофашисты играли на чувствах наших героев, чтобы они топтались по нашей истории, провозглашая свою версию прошлого. Наше поколение знает, чем может закончиться такая ситуация если государственной властью не будет приняты немедленно, пока не поздно, все необходимые меры, и идеологические, и организационные, и процессуальные, для устранения угрозы восстановления профашистского режима в Украине. Война в моей семье забрала четырех моих братьев моего отца. Отец пришел с фронта инвалидов. И в каждой нашей украинской семье почти в каждой это было правилом великую отечественную войну. я кадровый военный прошел афганистан прошел войну в анголе и не понаслышке знают цену жизни и чувство преданности родине кто позволил этим свободовцам уничтожить нашу историю мы считаем что для устранения угрозы фашизма, Украина должна, должны быть в Украине привлечены все правоохранительные органы и мировая прогрессивная общественность, которая уже предостерегает нас об этой угрозе. Мы обращаемся также ко всем сознательным гражданам Украины, особенно к молодежи, к нашим сыновьям, внукам. Не верьте обманной пропаганде неофашистов, не поддерживайте их. Не голосуйте за них, как это, к сожалению, было на прошлых выборах в Верховную Раду. Всеми мерами боритесь против этой коричневой чумы. Без объединения усилий в борьбе с распространяющейся фашистской идеологией сделать Украину экономически сильной и стабильной государством не удастся. Поэтому мы обязаны с вами сделать все, чтобы не позволить политическим провокаторам. Очернить память о великом, великом подвиге наших ветеранов. Обращаюсь ко всем, ради детей, внуков, не допустить фашизм в Украине. Обращаюсь к, той, к тем, кто, может быть, не понял, зачем он пришел на этот митинг. Кто, может быть, еще не определился, за кого идти. Быстрее определяйтесь и делайте выводы. Иначе будет поздно. Я вам приведу только один пример когда пришел фашизм в Германию, за 40 и 41-й год по приказу Гитлера было уничтожено полтора миллиона немцев, которые якобы не приносят пользу Германии. Это больные, старики, инвалиды. Не думайте, что неофашисты новые не работают по этим планам. Вся их работа подчинена Геббельсовскому плану установления фашизма. И это можно констатировать факты, фактами. Еще раз прошу, ради тех, кто не вернулся с войны, ради тех, кто не дожил до наших дней, участников Великой Отечественной войны, ради наших детей, внуков, не допустим фашизм в Украине.